камин 1844 года примерно, или 80-го. Строили немцы, привезенные Екатериной, или по приказу Екатерины, хотя Екатерина была в 18 веке, а строили это в 19 веке. Потом рассмотрим вот этого товарища, потому что на Георгия Победоносца он не очень похож. Нет. И смотрит в другую сторону, то есть, ну там непонятно. На камере лучше видно, кстати, что там у него снизу. Ну ладно. Вот. И вся эта плиточка, это реально все сохранилось с того времени, да? И то есть вот это здание, то есть... Только топка, Санкт-Петербург. Ну, топку уже заменили. То есть я имею в виду, по затее вот этих мастеров, вот этот маленький каменчик должен отапливать вот эту всю большую, огромную комнату. Так? Нет, там снизу еще идут там котельня, которая топила. И по трубам, по стенам, вот видите, вытяжки, поднимался теплый воздух. Одним камином отопить это невозможно. А может быть, он и не дровами вообще отапливался? Вы посмотрите, здесь вот, что можно затопить вот в этом маленькой печушке. Может быть, это радиевый был камин-то? Не думали никогда? О! Подождите. Петербург и Москва. Через камеру лучше видно. А вот это что за железка? Можно потрогать? Просто этот. То есть сюда, получается, дрова они накладывали, да? И вот эти три полежка должны были все протопить. Ну, это более для уюта, для ну, а сколько стоит вот это для уюта? То есть, получается, денег они не жалели для уюта? Нет. Да? А сейчас у нас это все жалеют для уюта, для людей, ничего не делают. Какие персонажи? Это тетенька, а это дяденька. Так это вообще, они без ног, смотрите, это все без ног, товарищи-то. Там копыта? Да, это совсем другие персонажи, то есть это не человеки еще, понимаете? И вон тут какой-то ангелочек тоже. Но они одинаковые, со всех сторон. Затесался. Оттуда, отсюда и оттуда. Все. Ага. Красота, шедевр. Сейчас я еще комнату покажу полностью. Для отсутствия фантазии фантазеров. Что что-то было иначе у нас в 19 веке даже. А вот этот потолок тоже сохранился с того времени? Или это уже... Вот как вы думаете, из чего? Ну, шпон, наверное. Дуб. Гипс. Это гипс? Крашеный гипс. Гениально. Вот это все гипс? Да. И вот эти все вот эти штуки, да? Да, все гипс. И все 19 века. В то время было это новшество такое, стало модно, и во многих, так сказать, особняках вот, можно это встретить. Просто не во все особняки нынче попасть можно. Да, А вот это что за решеточка? Для света, вот видите, вот крючки. Вот не было вот это мы повесили, чтобы нам, у нас проходят экскурсии, все. Вот видите крючочки. Видимо, там были освещения, и с той стороны также. А вот это все цвет сохранился вот именно с того века, да? Да. А это воздуховод. И да. И там и в полу есть. То есть печь, получается, каким-то образом. А где труба-то у нее? Мне вот непонятно. Труба-то где? Между стен. Дымоход, нет. Так нет. Теплый воздух же он вверх поднимается. Должна быть здесь труба. Нет, здесь куда-то в стену уходить. А куда? Ну где? Ну, заделали сейчас, потому что мы не могли это все оставить. Во-первых, перед нами был институт лечебного питания. Поэтому... Ой, сколько сыпется-то всего. Надо почистить. Да, если здесь топить, то надо почистить. Нет, я имею в виду, что у вас воздуховод-то уже забит. Так.